Какой? Здравствуй, вода. Она что-то говорит, но мне уже сейчас не понять, что... Здравствуй, Фил. Ане не больно? Здравствуй, Сап. Здравствуй, молоко. Ты что, сынок, все еще спишь? А ну просыпайся. Я-то уже проснулся, и ты спишь. А как мы с Тильтилем рады, что у нас скоро будет братик. Что? Да, вы и мне.